Так, вот сегодня вот такой у нас у костерка. Так, сяду пониже, чтобы было все видно. Как-то вот так, видимо. Вот так классно получается. В общем, тема сегодня про ракеты средней и малой дальности, которые было сообщение официальное со стороны совместной США и Германии о том, что США будут размещать сначала на временной основе в Германии с 2026 года ракеты средней и малой дальности. Ну, там они назывались, одна томагавка была, она что-то типа 1200 километров, что ли, у нее радиус действия. И вторая была поменьше, какая-то там СР, что ли, то есть ракета, которая там 740, что ли, километров радиус, то есть у нее поменьше. Вот это планируют размещать в Германии. В самом-то деле, там один блогер про это рассказывал, и он меня даже немножко как бы напугал, что ли. То есть я так прям немножко, как это сказать-то, напрягся, так думаю, что теперь делать, короче, вот против вот этого вот. Ну вот, а потом выступал товарищ один, как я понял, он был из МИДа, и он объяснил все очень коротко и просто. Ну как коротко и просто? Ну, в принципе, коротко, конечно, и просто. Потому что я достаточно быстро понял позицию российского руководства. То есть он объяснил, что у нас наработки по этой теме есть в России, поэтому в этом ничего такого сверх... Ну, конечно, это все опасно, но мы на это можем отреагировать как адекватно, симметрично, по крайней мере. Ну, там, если немножко углубляться в историю вопроса, вообще, это была у них ракета, не знаю, пусковая установка, и с ракетой, наверное, называлась «Пионер». В общем, это как раз была ракета, по-моему, средней дальности. И к истории вопроса, если обращаться, в общем, там Америка начала размещать подобные ракеты в Европе, и Россия тоже начала размещать наши ракеты. В общем, такая позиция не устроила никого. В общем, потому что, насколько я понимаю, это какие-то такие ракеты быстрого удара. И они были, то есть, как сказать, это привело к тому, что начали переговоры. То есть, так как был определенный паритет ударных сил, и СССР, соответственно, мог угрожать, а вон она полетела. СССР, соответственно, угрожал своими пионерами там блоку НАТО, то, соответственно, когда все это обнаружилось, взаимная опасность, то все пришло к переговорам, в результате которых вот эти ракеты, соответственно, было решено вообще убрать, ну, сократить, и это, чтобы их не было, так сказать. А потом США, короче, вышли из этого договора в 2000-х годах, насколько я понимаю. И причем обвиняли при этом в Россию в нарушении этого договора. Ну там по каким-то тактико-техническим характеристикам, то, что Россия разрабатывала. Насколько я понимаю, Россия там ничего не нарушала.
Так что там, по-моему, с 500 километров начинается радиус у вот этих ракет. И дальше там до скольки-то. В общем, в самом-то деле вот этот паритет, баланс, он дал определенный результат, скажем так. Потом этот баланс, конечно, исчез. И вот эта ползучая эскалация, то есть США, ну и раньше так делало, то есть тихим сапом что-то потихонечку продвигало. Ну и здесь вот примерно та же самая схема. Но вот этот представитель МИД объяснил, что все эти вещи, они как бы контролируются. Ответ есть. То есть Россия сейчас пока ввела мораторий на вот это вооружение, но уже сам Путин недавно сказал, что мы же можем выйти из этого моратория, как бы, без вопросов. Там они еще рядом с Китаем, где-то на Филиппинах, что ли, тоже начали все это размещать, подобные ракеты. Но Китай, правда, как я понял, еще пока не реагирует на это. Но, в общем, как-то такой, как сказать-то, складывается такое ощущение, что американцам прям уже совсем, как сказать, некуда деваться, и они уже на всякую эскалацию готовы эскалировать и с Китаем, и с Россией, где еще. То есть, возможно, из-за того, что как раз будут выборы вот осенью, поэтому к выборам хотят, наверное, создать какую-то ситуацию. Ну вот, вообще, в итоге вот этот представитель МИДа России, по-моему, он был представитель МИДа, но я буду его так называть. В общем, он сказал, что в самом деле это будет просто трата больших денег со стороны Запада, потому что они этим ничего не добьются. И мы тоже разместим такие же аналогичные комплексы. Правда, угрожать они будут Европе, а не Америке. А по-хорошему должны бы угрожать США. Просто вот тот же блогер говорил, что раньше мы, например, могли разместить, допустим, там в Кубе, допустим, такие вещи. А сейчас уже не можем. Как бы нету пока таких возможностей. Поэтому проблема. Вот. Я поэтому и немножко этим озаботился прям так. И соответственно, как бы. Ну да, кстати, этот представитель МИД ничего по этому поводу не сказал, что должны угрожать-то Америке. По-хорошему-то, потому что, ну что, Америка использует Европу для этого всего, и что. Ну, в общем, все не так уж плохо, как это может показаться. То есть все контролируется, все. То есть вообще вывод такой был, что все равно придется договариваться об этих ракетах, так или иначе, рано или поздно. Поэтому, ну, эскалируют, но они же не будут начинать ядерную войну. Ну, а если будут начинать, ну, соответственно, все в ней пострадают. Поэтому есть стратегическое ядерное оружие дальнего действия. Так вот. Ну да, там, кстати, наши вообще могут разместить в загашнике у нас этот циркон, он морская ракета, но там, как я понял, или уже готов, или готовят наземный вариант циркона. А это гиперзвуковая ракета, которая, соответственно, очень быстро будет долетать до Европы, и тоже прям такой будет очень быстрый кинжальный ответ. Поэтому, то есть беспокоиться там нам нечего, но просто, конечно, это проблема в том смысле, что они на такие вещи пошли вообще, потому что это уже все дальше и дальше. Эскалация уже такая, уже крайне агрессивная, уже на такое пошли. То есть со времен холодной войны такого не было, поэтому вот как припекло-то американскую администрацию. Так, ну чё, на этом, наверное, я думаю, достаточно будет. Костюрчик прогорел, можно спокойно идти домой. Я покажу вам сейчас красоты местного пляжа, так сказать. Вот такая вот красота здесь у нас.
Прям очень красиво, спокойно, довольно тепло. Такой, это, как сказать, выходные дни, такие теплые, летние. Поэтому вот здесь у нас луна. Вот такая вот. Да, он здесь не наводится немножко. Кораблик плавает, ремикс. Наша дискотека. Наверное, скоро включит музыку. Ну, как-то вот так все выглядит. Мирно и красиво и хорошо. Ну и там он еще. Бердск. Немножко покажу. Ну все. Всем добра, здоровья, хорошего отдыха на этих выходных.